Сессия свободы от эго. Ветер над Парижем. Представь себя ветром, гуляющим над Парижем. Все пространство твое, вот эти серые, уютные улочки, вот эти французские круассаны у туристов рано утром, вот эта Эйфелева башня, и ты гуляешь вокруг этих металлических конструкций, которые возводились когда-то для того, чтобы стоять прочно, фундаментально прямо здесь. И ты чувствуешь свою свободу. Ты не ограничен формой. И прямо сейчас, в один момент внезапно, ты исчезаешь, как этот ветер. И остается лишь свобода. Парижа тоже нет. Есть просто чистое присутствие тебя.